Прошу вас, у нас много еды. Убирать свои грязные лапы! А ты поднимать руки вверх! Ну что, напрыгался? Надо расстрелять его, он ненавидит немцев. В прошлый раз, когда люди потешались надо мной во время обыска их судна, я давал им выбор. Умереть в воде или в огне. Они ждали до последней минуты, пока волосы у них не вспыхнули. Что, не смешно? Почему не смеетесь? Отличная работа, Лассен. Их еще много на корабле. Похоже, нам не верят. Капитан что-то засуетился. Пушку разворачивают. Скоро пристреляются, сэр. Заряд довольно мощный, и времени я оставил запасом. Разместил его отсека с боеприпасами, поэтому уж когда рванет, рванет на славу. Еще секундочку, братцы. Фредди!